ты полупар <как> готов к диалогу. Дора, <как> да, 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 ладно Ой, Блядь, <как> ты даже <как> этого не заметил. <как> <как> Теперь давай аргументируй, что у нас нет закона избранного президента. Ну, по Конституции <как> Украины на 5 <как> лет <как> <как> Открывай 103-ю статью Конституции. А зачем ну, 103 ты же мне 103-ю сейчас цитируешь про, про 5 лет. Да. <как> Давай. Да? Ага. Интересно. сразу открываем не вопрос. Тут третью открывает, да, без вопросов. Давай. да. Я говорю 103, а он сейчас будет искать походу. А зачем мне 103? Ну ты же про 5 лет мне говоришь, это там написано. Отлично. Ты, боже мой, ничего себе. Что? Решился все-таки. Давай, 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 не отвлекайся. Хорошо. 103, да? 103 статья. 30. Введение Верховные Рады относится Ты какую статью? Время. Ты какую Конституцию открыл? Какого года? Ну, я туда знаю. Конституция Украины. От Конститу... 20-го года. Конституция Украины, 103-я статья. Это 7 мая, мая 2021 20, Или вы там его постоянно меняете? Конституция Украины. На официальном сайте, вот тебе захожу, официальный сайт Конституции Украины. 103-я статья. Ты украинский понимаешь? Отлично. Отлично понимаешь. Отлично. И читаем тебе 103 статью. Президент Украины обирается громадянами Украины на основе загального, рівного и прямого выборчего права шляхом таємного голосования сроком на 5 лет. Да, есть такой пункт. Читаем в конце данной статьи по <laughs> Нет, нет, ну давай, президентом України може бути обраний громадянин України, який досяг 35 років, бла бла бла. Я це вже не буду перечитувати. Одна і та сама особа не може бути президентом, зрозуміло Президент України не може мати іншого представника мандата, обіймати посаду в органах державної влади або бла бла-бла, понятно. Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента України у разі дострокового припинення. Повноважень президента України. Вибори президента України проводяться в період 90 днів з дня припинення повноважень. Порядок проведення виборів президента України встановлюється законом. Тепер 108 стаття Конституції України. І читаємо: Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. А тепер відкриваємо. Закон стой, Украины. Стой, подожди. Давай. Стой, стой, подожди. Давай. А что, что мы будем делать со 103 статьей? Так, мы <свят> же ее и прочитали. Я тебе еще раз повторяю, конец 103 статьи. Да, мы же ее а -а -а. специально прочитали всю. Порядок проведения выборов президента Украины встановлюется законом. Теперь открываем про правовый режим военного стану. Закону України. І читаємо 19-ту статтю закону України про воєнне положення. А можна Гарантії законності в умовах воєнного стану. В умовах воєнного стану забороняється проведення виборів Президента України, а також виборів до Верховної Ради України. Ага. А у у теперь вас вопрос. Президент узурпатор. А ты если не в курсе, то во время военного положения в любой стране власть президента будет узурпать. Хорошо, давай я тебе задам один вопрос, да. а ты сейчас будешь рассказывать да. мне, да. что на военное положение не могут давай, выбирать, давай, а давай, давай, давай. А, а как Верховную Раду выбирали? Во... Верховную Раду тоже не выбирали. А тоже выбирали? не а, выбирали. То есть, да. Ну, ну. Твой незаконно избранный президент. А, который сейчас что, сидит. Он будет просто сидеть. Ну, я он покажу, незаконно избранный хорошо. в твоей фантазии. Но, Назови мне статью. Слушай, я, я Назови называть, мне статью, хорошо? почему он Тихо, незаконно смотри. избранный. Тихо. Вот, ну потому <с <с что он сейчас. до сих Ну ладно, твой царь тоже сидит там до сих пор. Так а что ты занервничал? нервничал? Что ты за что ты Ида. занервничал, но все, помнишь, как мы тебя э, шапку ебаную нахуй послали в прошлый раз? Я тебе снова выключил звук, потому что ты себя ведешь как морка марш... конченная. Я ж тебе говорил, что когда ты себя будешь вести как кончик, я буду тебе выключать звук. Это же очевидно. А, в принципе, ты показываешь у уровень того, что ты... Да... Оте, боже мой, выключил опять не звучок. Какой ужас, какой ужас, какая трагедия, какая беда, беда, беда. Да, какая беда. О, да... наушники воткнул, не может быть. Я тебя еще не слышу до сих пор. Да мне ж пухли вообще. Животно. Да. А сейчас мы, кстати, закончим и вернемся с ним к Югославии. Да. А то, что он так со мной и не договорил про нее. Друзі, до речі, 167.248. Накидайте, будь ласка, до, давайте до 168 зробимо, щоб 168 було. Е, нагадую, номер картки ось тут. В шапці профіля є посилання на PayPal. В Ютубі на самому відео номер картки, qr код для переходу в банку та посилання на PayPal. Дуже дякую всім за донати. 168 тисяч робимо зараз. Что ты полу готов к диалогу нормальному? Опять спрашиваю тебя или нет? Я тебя пока не слышу. И в ней готов. Видимо, не готов. Зараз я тут кое-что дочитаю. Если ты не в курсе, я не читаю даже, что ты там пишешь. А, он меня даже не слышит. Я даже не пытался читать, что ты там мне показывалось, ты не в курсе. У меня глубоко помнишь. Ты готов к диалогу или нет? Жу? Давай проверим тебя еще раз. Говорю, какой твой ответ. же ты слабенький, господи. Я слушаю какой твой ты ответ. Там мне по барабану твое мнение. Я слушаю твой ответ, давай. На основании чего наш... ты решил, что мой президент недействительный? А, ну потому что твой президент будет каждые полгода вводить военное положение. Это, это и личное власти. дело моего президента. Где, где здесь недействительность? Он на это имеет полное а, право. Нет, если бы он имел на это право, он бы обратился к конституционному суду, а конституционный суд... Ну, Назови мне, пожалуйста, норм, а? норму права, где это прописано, что он обязан это сделать. А потому что в Конституции, в 103 статье Украины, написано, что президент избирается на 5 лет. Да, и точно так же в 103-й статье Конституции Украины прописано о том, что выборы президента Украины определяются законом Украины. А в 108-й статье Конституции прописано о том, что президент Украины сидит на своем посту до момента, пока мест на этот пост не придет другой президент Украины. И в соответствии с Конституцией Украины у нас все законно. А твоя фантазия меня как-то не интересует. Интересует. Ты мне, пожалуйста, на норму сошлись, где написано о том, что что-то он нарушил. Я, я тебя раз не слышал все это время, если поэтому нарушается... можешь повторить. Я тебе еще раз говорю: если твой президент знал, а ты опять звук а выключил. Он а? не знал об этом, да? Ты звук опять выключил. Ну, ты ну, правда, меня, это... меня перебиваешь. Я же тебе сказал, когда я тебе буду выключать. Я, когда... я тебе задаю вопрос. А... Ты И обрати внимание. Ты мне не задал уха. вопрос, живот. Ты мне не задал его. Если ты не в курсе, как выглядит вопрос, там в конце вопросительный знак должен стоять. Смотри, я тебе не оскорбил ни разу. Там не глубоко. Еще а раз, ты, когда а человек такой, со мной, точнее так, то, когда турк со стой. мной разговаривает что что, в таком чушь? ключе, а, то смотри, мне глупо такой. Президент это мне не застраховал да, вообще. Да, это, да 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 да. Ну, да. Давай, Давай прочитаем конституцию с тобой э, Соединенных Штатов Америки. Меня не ну, интересует конституция Соединенных а? Штатов Америки. Ну подожди. Меня не интересует конституция Соединенных подожди, Штатов Америки. Понимаешь, Когда ты это? будешь сидеть с американцем а, и разговаривать, тогда что? ты с ним будешь разговаривать про конституцию Соединенных Штатов Америки. Меня не интересует конституция Соединенных Штатов Америки. А, а меня очень интересует. А меня не, не интересует. С нет, американцем интересует. пообщаюсь. А я просто хочу тебя... Ну расширить. давай я тебе выключу микрофон, ты расскажешь, я тебе потом его включу. Окей, договорились? Давай рассказывай, я слушаю почти ни разу аж внимательно. Но я тебе сказал, меня не интересует Конституция США. Я с тобой общаюсь про Конституцию сейчас Украины. Если ты мне говоришь о том, что президент Украины нарушил какой-то закон тем тем, что он остался на должности, то назови мне, пожалуйста, статью. Я тебе четко сейчас показал статьи. Но... Не нарушено. Не нарушено. Окей, давай давай сделаем проще. Назови мне, пожалуйста, кто сказал, что он нарушил. Не вижу я. Для того, чтобы сказать, что он нарушил, должен Конституционный суд выдать постановление. Называется презумпция невиновности. А Конституционный суд Украины выносит постановление просто так, он выносит постановление по основании обращения, да. А давай, кто обращение сделал? Кто не согласен с этим? Это это суд, Нет, ну, я, я, спраш... я спрашиваю, Подожди. кто не согласен. Я... Для того, чтобы а. сказать, что что-то было нарушено или не нарушено, это определяет суд. Скажи мне, пожалуйста, когда суд ну. вынес это постановление. О том, что президент Украины нарушил Конституцию Украины. Ой, нету, да? Что нету? решение Конституционного суда? Конституционный суд делает свои постановления или угу. решения да. согласно заявлениям, которые ему подают. Конституционный да. суд сам да. не может решать. Все Это верно. не орган власти. Все Это... верно. Это а, законодательная а... ветка власти вообще-то. Да. да. А... И она ничего Ой, не решает. За... И... Судебная, а почему... Погоди, смотри... Судебная ветка власти, я тут не прав. Судебная, да, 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 да. судебная. судебная. Да, да, да. Ладно. Ой, блядь, ты даже этого не заметил. Подожди, подожди. Ой, я давай, скажу, давай, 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 сказал. ответ, давай, давай, да, ответ. Скажи, объясни мне, почему президент Украины просроченный, да? Не обратился в Конституционный суд, и он ему не сказал, что да, окей, ты можешь постоянно через каждые полгода вводить военное положение и сидеть на тройке. Он продлевает ну, каждые 300. 90 дней. М? Он продлевает его каждые 90 дней, а не каждые полгода. Ну, наверное, мне Нет, шаг, Да, и все он равно. имеет полное право в соответствии с Конституцией Украины это делать. Продлевает. Военное положение. Конечно, конечно. Нет, я согласен, но можно продлевать да, всю жизнь, и а и всю до, жизнь какого, и... до какого момента вводится? А, с какого а... момента и до какого момента вводится военное положение? Я не знаю, мне все равно. Ну, Видишь, не, не, не может он это делать, не может Ой. он это делать всю жизнь. Он это может делать только пока агрессия существует. Представляешь, Но, себе, да? Потому есть, что фишка э есть такая, что военное положение принимается не только президентом, она еще принимается Верховной Радой, потому что без Верховной Рады президент Украины не может продлить военное положение. Ага. Поэтому и Верховная Рада. Верховная Рада не будет переизбираться до тех пор, пока не существует агрессия. Это в соответствии с законодательством. И как бы ты сейчас ни крутил, ну не тебя. Ты крутил. Ты крут. я, есть, пытаешься я, сказать, я, что у меня все просроченный, все президент. Все просроченный президент. Твой просроченный президент узурпатор власти. Это твой президент. Узурбата. Еще раз Мне тебе говорю: равно. если ты не в курсе вводения военного положения, даже в вашей стране, Начинается такое понятие, как диктатура. Любой президент становится, по сути, диктатором. И ему подчиняется на данный момент с точки зрения, если смотреть. С точки зрения законодательства. И смотреть, да, по факту это является диктатурой. И это, это нормальное явление. а я тебе что говорю. Так ты мне не говорил это, ты мне сказал о том, что у меня президент просрочен. Просроченный диктатор. Если у вас ведется военное положение на территории то России, то у вас в принципе ваш диктатор просто станет диктатором в Атланте. Да подожди, все равно, что там Российская Федерация будет войти. Я же у тебя спрашиваю. Я тебе уже ответил, ты ты или как. Я же тебе ответил. Да, У нас есть диктатура сейчас, да, она должна быть. Это война. Во время войны Все идет отлично. диктатура. Все отлично. Все отлично. Да. У вас еще вас раз диктат. скажу. Тебе надо как-то повторить еще раз. Да, во время войны так оно идет. Представляешь себе? Какую войну? Война между Россией и Украиной идет сейчас. Кто тебе а сказал? А ты не в курсе. Закон, а Российской Закон Российской Федерации сказал. Закон Российской да. Федерации сказал? Да. 61-й 61 федеральный закон об обороне, статья 18, пункт 2. Открывай. Нет, нет, нет. нет. вы войну? Открывай. А надо объявлять войну? А? Надо объявлять? А каким документом? Скажи, каким документом надо? Ну, знаете, там... Не, скажи, каким документом надо? С каким документом надо? Ну, я ж не знаю. Ты же говоришь, у вас война. Я говорю, где мы можем прочитать Так надо объявлять или не надо? Определись, Фантазер. Я, Я не знаю, в России а просто тебе... СВО. А теперь От отк открывай 61-й федеральный закон об обороне. Давай. Под подожди. С какого в момента СВО. в России начинается война? Подожди, в России Что СВО. такое СВО? А в Украине что? Что такое СВО? Подожди, в России что в такое СВО. СВО? Тихо. Что такое отвечаешь? СВО? Да тихо, Что такое сами... СВО? Что такое СВО? Задумать, что опять? Опять, я, я тебе задаю один и тот же вопрос, что? ты мне Украине, на него не война? отвечаешь. В Украине в... война. В, а Украине в Украине война. война да. В Украине война. Да, война. А, в России СВО. Да, в России, в России война. война. В России война. В Украине нет, война. война. Открывай 61-й федеральный закон. Зачем? Давай проверим, война или нет. Там СВО. Что такое СВО? Назови мне нормативно-правовой акт в Российской Федерации, определяющий, что такое СВО. Нет. Назови мне указ, которым что? было введено СВО. Что? Подожди. Назови мне указ что? президента что? Российской ай, Федерации, ай, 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 ай. который ввел а, СВО. Давай, давай. Давай. Назови мне указ Украины. Давай. У вас война. У нас введено военное что? положение. Это война? Нет. Да. Военное положение может вводиться. Что? что? А -а -а. «Антитеррористическое – это тоже военное положение. Их много, конечно, положений. это война, да. Жив... Если Жив... ты не в курсе борьба Нет. с терроризмом, Но, это тоже вот война». <music> стоп, стоп, у вас. Ай-яй-яй, ты что, живой? Давай, давай, открывай. Ну, ну, давай, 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 <смех> давай, <смех> давай. <смех> давай <смех> не нервничай только. Давай, ты уже прям на нервах весь. А я вижу, я вижу. я сижу Я вижу, я вижу, ну, как ты нервничаешь. То он схватил, то бросил, то дергайся, успокойся. Ты что нервничаешь? Всё, все Понятно. Я, я очень не нервный. Закон очень Украины мертв, о давай. войне. Мы будем Закон Украины о войне не существует. Да, не, не существует. Не. А, тогда, тогда скажи, я извини, я У нас война идет. У нас война идет. Еще раз тебе говорю. Да, война идет. Открывая закон, закон Российской Федерации, 6, зачем, подожди, ну зачем мне открывать закон Российской Мы Федерации? Сейчас статью, Мы, Мы сейчас с тобой будем идти по очереди. Мы сейчас с тобой по очереди Слушай, пойдем. Вот, а по, по очереди пойдем. А чего ты так боишься? Скажи, чего, чего ты так не боишься? Чего ты так боишься? Чего ты так боишься открыть? Почему? Я тебе ответил на все вопросы. С учетом того, ты... что ты даже согласился... Нет. Давай, давай, я Стой, тебе отвечу жир, так. Жир, жир. Ну, ты просто уже просто перебиваешь и каждый раз пытаешься вставить животное. Я тебе выключу микрофон, чтобы ты просто не верещал. Смотри, я тебе про президента ответил полностью. И ты даже не в состоянии ответить мне на, на ну, сказать что-то в противовес. Ты нервничаешь, хватаешься за планшет, кидаешь его, перекладываешь там сигарету, все никак ее покурить не можешь. Чего ты так боишься открыть 61-й федеральный закон? Давай открывать, читать вместе, и будем с тобой разбираться. С момента того, кто напал, Россия напала на Украину, Россия является агрессором. 61-й федеральный закон об обороне. стадия 8. 18 состояние войны. Пункт второй. Давай почитаем. Чего ты так боишься? Не бойся. Да ты же звук выключил. Же. Давай. Не бойся. Да, же живот... да, звук выключил. Открыл? Животное. Звук включил? Открывай. Второй пунктик. Читай внимательно. Говорит, животное. Животное. Ты... Ты тупой или как? А Если ты... я тебе отвечаю, как ты думаешь, я тебе включил звук или нет? тупость блядь. Я не знаю. это, а, а, конечно, ты что, крайней что? степени. Что? А, живот. Смотри, а ты только что... что? А, понимаешь, а у меня память а? очень хорошая. А? Мне глубоко... Таких... Ты открываешь а теперь, закон не, или нет? нет. нет. Ладно, ага. давай, я тебе выключу звук и сам прочитаю. Давай, все, я тебе выключил, открываю. 61-й федеральный закон об обороне. О, а, а не хочет, не хочет читать. Не хочет, точнее, чтобы мы читали об этом. Давайте, статья 18. Сыться, сытся, -со дядя. Сытный такой. Маленький такой Да, он живот уже раз 50 сказал. Горит, как не знаю кто. Дергается, нервничает, не знает. Куда. Руки в натуре уже просто все подряд, все что хочешь. Я тебя не слышу. Давай, зачитываю тебе. Я тебя не слышу, поэтому можешь внимательно слушать. Статья 18. Состояние войны. Пункт 2. А, не не хочет. Он не хочет. Почему? Потому что стыд. Он тупо не хочет это слушать. Причем, ну а что такого, да? Прочитать статью. Просто прочитать и просто ознакомиться с ней. И он не хочет ее слушать, потому что он боится ее слышать. Вот и все. Так, что у нас там? 167 448. Друзья, давайте вместе докидаем -до -до 140. Ой, 168 тысяч мы планировали. Нет, 168. Да, да, да. 168. Надо 500... 552 гривны. Друзья, давайте разом докидаем. Готов слушать, да. Я тебя буду читать, я дальше не пойду. Состояние войны, статья 18. Я тебя не слышу. Да, секунд, просто секунд. Секунд, потому что ты боишься слышать эту статью. Ты слышишь это делать? Ты тупо боишься слушать статью и все. Потому що ти знаєш о те, що ця стаття говорить, судя по всьому. Друзі, давайте докидаємо, бо це, це дуже цей. Нам залишилось зібрати 30 тисяч то вже трохи менше, нам залишилось 28 тисяч, щоб закрити цей збір повністю. І я дуже хочу вже його закрити. І все. І це буде саме крутезно просто. Ні, я, я розумію, що буду посилати його зараз. Я ще раз і, і попробуємо, якщо він не хоче, то все, то він піде нахуй. Все. Друзі, давайте разом докидаємо збірчик. 30 тисяч гривень треба. всі разом по, по 100 гривень давайте закинемо і все. Номер картки є ось тут. В шапці профіля є посилання на PayPal. В Ютубі є ось тут номер картки, QR-код для переходу в банку та посилання на PayPal. Дуже дякую всім за участь, дуже дякую всім за донати. Ви великі, молодці, кожний з вас, ви долучаєтесь до збору, ви допомагаєте. І це дуже важливо, дуже важливо для наших хлопців. Це очі наших хлопців. Тому це, це факт. от це, це дуже важливо. Долучаємось до до сбора друзья. До Він Вин там сейчас просто показывал, я на вид читать не хочу, мне не цікаво. Ты готов к диалогу или нет, Гусь? Так, давайте, вирішуйте. Плюс намагаємося з ним говорити далі, мінус шлемо його нахуй, слід за російським військовим кораблем. Голосуємо. Мінус. Да, він порвався в хламіну після того, як після президента його розірвало і все, він почала трусити, його руки др... тремтять, закон читати не хоче, тому що знає, що там прописано. весь, весь такий нервовий, весь в паніці. О, он наушники вимкнув. Так, я тобі зачитую статтю 18. Це остання спроба, якщо ні, то йдеш нахуй просто і все. Состояние войны, пункт второй. Состояние войны, ну все, мы определились, дорогу за русским военным кораблем найдешь, идешь нахуй. Я не хочу тратить время. А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Украине, слава нашим героям.